Вечер торжественного открытия фестиваля начался с возложения венков и цветов к стеле «Город воинской славы». Мэр Анапы Сергей Сергеев, ветераны Великой Отечественной войны, представители общественных организаций Анапы несли венки рука об руку с представителями парламентского собрания Союза Беларуси и России и Комитета союзного государства. Белорусы поздравили анапчан с установкой памятной стелы «Город воинской славы». Белая Русь вынесла все тяготы Великой Отечественной войны, потеряв каждого четвертого мирного жителя, и белорусы свято чтят память погибших.